Так, здесь небезопасно. Порублю всех на куски. За ним! Тебе здесь не вижу врага! Эй, что? Бежишь! Ugh.
Но! No! Но! Но! Но!
Ты будешь страдать за это! Я вас прикрою, не... Что это с тобой? Нашего не обронили! Вперед! Да! Будет буря. Ah.
Укрепления. Римские. Римляне чувствуют себя здесь хозяевами. Идиот! Да!
Умри!
выпущу тебе кишки. Попробуй это. Это место, святилище, искрящееся силой богов. Оракул зовет меня к себе. Я чувствую. Как воспеть мне тебя, о сияющий Яко, охотник из Делоса, блистательный сын лета. О Феб светоносный, я лира твоя, услышь мою клятву, даруй мне песнь, наполни меня огнем. Oi, tis meisonos afrosini. Не трогать! Не трогать! По приказу... Флавий сделал его своим глашатаем. Μουρίας παρασκευάσματα του. Но!
Morias para que vas mata tu danestín. Thank you.
Morias para que vasma da tu danestin. Oi, tis meisonos afrosinis. Stulti sanguinem damnatus, venit in! Idiotin, oram bulim. Πλέον μέλους ιεράν. Κεραυναίων δία. Τι ον τούτο έστι. Значит, это и есть славная Кирена. Посмотрим, как римляне несут свою культуру в чужие земли. Τις μέιζονος αφροσίνης. Τι συμβάνεστη. Όδα λγού Великой Римской Империи. Тонкие стрелы пронзили моё чувство. Τι συμβάντερες. Λέξον, Λέξον. Μόριας παρασκευάσματα του Ρανεστίν. Ого, что это он там делает? Это было лучшее зрелище в моей жизни. А ведь я видел, как змея проглотила кошку. Кошку? Вот как? Кто ты? Я Эсиокл, но друзья зовут меня Эсио. Что ж, Эсио, я Баек. Как ты это сделал? Ты колдун? Спрыгнешь еще раз для моих друзей. А я расскажу о доме, о волшебном городе Кирена, где я живу. От таких предложений не отказываются. Пойдем, Эсио. Мы всей толпой покажем тебе город, Баек. Всей толпой? Да, я самый главный из детей в Кирене. Это заметно, Эсио. Пойдем к баням. Это там, где все ходят голышом, натирают и начищают себя всякими маслами. Я ненавижу мочить волосы. А ты, Баек? Как видишь, я их сбрил, Эсио. За ушами тоже мыть не любишь? Да, баню возвел какой-то чудный римлянин из цитадели. Ну так вот, он потратил 10 тысяч драхм на один только пол из маленьких плиток. Просто чтобы было где мыться. Вот я вырасту и возьму жену, чтобы не заставляла мыться. Таких жен еще поискать, Эсио. Амелисон! Mm-hmm.
Vlax! Mi disinvanesti! Si è lavni più di meste! Idiotin! E lavni nugi gnostis! Kera vneon via! Tiunta! Кое-кто из этих не верил, что у тебя получится. Но я не сомневался. Я сам не был уверен, Эсио. Куда теперь? Ты из Египта, да? Отец говорит, вы поклоняетесь совсем другим богам, чем мы, греки. У нас есть и общие. Как Серапис. Ах, да, Серапис. Слышал про него. А мой любимый бог Аполлон, грек. Я Он первый раз такое вижу. Вино и всякие Это же невозможно, так? Но мне больше нравится, что у него есть лук и стрелы. Он охотник. Это же невозможно, А ты любишь так? охоту, Баек? Он пикирует Люблю. Вниз, как будто Мы раньше охотились с сыном, Эсио. Может, спрыгнешь с крыши его храма? Вдруг он тогда увидит нас с Олимпа и подарит мне настоящий лук и стрелы, чтобы я охотился на кроликов. Было бы неплохо. Мы пришли. Правда, Аполлон чудесный? Мы все на тебя смотрим. Мне страшно. Скажите, когда прыгнет. Он такой храбрый. Вы раньше встречали таких храбрецов? Это я его нашел. Я знаю, Эсио. Лучший день в моей... Мы все на тебя смотрим. Мне страшно. Скажите, когда прыгнет. Он такой храбрый. Теперь Аполлон меня точно наградит. Получилось. Наш друг Баек совершил невозможное. А теперь пойдем прыгать дальше. Тебе остался еще один прыжок, Баек. Ты готов к величайшему подвигу? Это как сказать. Думаешь, я справлюсь? О, я верю, что ты способен на все, Баек. Мне нравится дружить с Эсио. Это просто невероятно. Вот подожди, я расскажу обо всем сестре. Да, это точно будет подвиг, Эсио. Наверх никому нельзя, кроме римлян. Но вряд ли пара жалких балбесов будут тебе помехой. Ты готов, Баек? Перед тобой открыт. Сюда меня не пустят. А можешь прыгнуть еще, Баек? Прошу, у меня день рождения. Ты врешь. Он был месяц назад. Да отойдите от него, отойдите. Он же не... Я никогда не забуду этот день. Мы почтим его. В честь твоих подвигов нарекаю тебя блохой Кирены. Какая честь. Прощай, Эсио. Береги себя. Обещать не могу, но я попробую, великая блоха. Надеюсь, ты еще поохотишься вместе со своим сыном. Я тоже,
Эсио. Эдес, лексон му! Παιδες, λέξον μη! Όι, της μέιζονος αφροσύνης. Τι συμβάν, παιδες! Λέξον, λέξον! Μόριας παρασκευάσματα του Δανεστίν. Κεραυναίων δία! Τι ον τούτο έστι! Hmm.